Здесь все зависит от ваших материальных возможностей. Если вы сами располагаете свободной суммой, которую можете потратить на восстановление машины, то, наверное, лучше попросить выплату деньгами, потому что это стопроцентно быстро. Страховая вам заплатит с износом, вы вложите свои деньги и отремонтируете машину. Если вы не располагаете свободными деньгами для ремонта, то, безусловно, на мой взгляд, опять же, это мое личное мнение, то лучше требовать со страховой компании выдачи направления на ремонт и отремонтировать машину за счет страховой компании.